Ой, Андра Нигде. Прекрасный день, прекрасная возможность. Я хочу пару слов нашим друзьям, познакомить наших земляков с вами. Камера наша здесь. Друзья, я всегда говорю о том, что я не профессиональный журналист. Но когда появляются в нашей церкви интересные потрясающие люди, я обязательно этих прекрасных людей знакомлю с вами. Знакомьтесь, пожалуйста, с Микола. Так, Микола. <с? с>? А наш Андраник, наш земляк. Все наши земляки. И Микола и Андраник, и мы друг друга, да? Сегодня произошло очень важное событие, потому что, друзья, вы знаете, с этой полномасштабной войной очень много людей нуждается. И наши дорогие земляки сегодня привезли гуманитарную помощь в нашу Армянскую Апостольскую Церковь Украинской Епархии. И это очень круто. Церковь любит помогать людям, да. А еще круто, когда еще есть люди, которые в церковь привозят. Поэтому дуже дякую вам, Микола Андраник. Потрясающие люди, потрясающие ребята. Вы представляете фонд Украина Понадосе, так, Микола? Да, да, да. Чудово. И руководитель этого фонда Светлана Миколаевна. Это моя мама. Це ваша мама, так, да. чудово. Светлане Миколаевне и фонду Украина Понадосе дуже великий дякую от нас, от вермен, а от украинских вермен. Это дуже важно, да. да. Потому что я еще раз хочу напомнить, кто не в курсе, что в лавах ЗСУ воюют и защищают Украину порядка 25 тысяч армян. Большие части, из яких C, граждане Украины, они защищают свой второй дом, а меньшая уже часть это граждане Армении, которые приехали поддержать украинский народ, потому что победа Украины, C, победа в Армении. Поэтому, да, очень здорово. Спасибо огромное. Ислана Михайловича, огромное, да. В общем, друзья, что сказать? Это прекрасно и среди этой гуманитарной помощи, что очень важно. Есть детские детские принадлежности, как раз в преддверии учебного года нового, да, да и так далее. Именно, да, здорово, да, крутое да. сотрудничество. Но самое главное, никогда не опускайте руки, помогайте своему дому, помогайте Украине. Донатьте обязательно ЗСУ, потому что именно такие люди, которые занимаются волонтерством, я к этому к счастью тоже имею отношение и благотворительности. Поэтому именно благодаря нашим казакам и казачкам, нашим воинам ЗСУ. Господу Богу, прежде всего, силам обороны Украины и вот таким вот прекрасным людям, и нашим военным медикам. И сегодня у нас там, кстати, в гостях замечательный военный медик из Донецкой области. Об этом отдельный mm -hmm. ролик с ними. Mm -hmm. Светлана Миколаевна, пусть ваш фонд процветает. Докола, ну, дуже дякуем. И вам а Арач и только арач. И капи меч.